Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Aziz vatandoshlar, Moskva oblastidagi onaxonni turmush o'rtog'ini Esomon O'zbekistonga yubordik. Onaxon o'zini videoroligi bilan YouTube kanalida chiqib, shu turmush o'rtog'ini yo'qotib qo'yganligi haqida va turmush o'rtog'i yurak xurujidan bu olamdan o'tganligini aytib videorolik yubordi. Buni qo'yganimdan so'ng juda ham ko'p yurtdoshlarimiz yordam berib, 189 ming yoki 198 ming aniqroq esimda yo'q. Shu chamasi shuncha pul yig'ilib, shu oila o'zining muammosini hal qilishdi. Bunga hammasi sababchi sizlar do'stlar. Endi shu yerda bir narsa aytib o'tmoqchiman-da. Faras qilinglar, cho'ntagilarda 10 so'm pul bor. 10 so'mdan 2 so'mini ehson qildinglar. Lekin qanaqadir ko'rinadiki, 10 so'm edi, 8 so'm bo'lib qoldi. Kamayib qoldi deb o'ylaysizlar. Aslida unday emas. Aslida bu pulingizni ko'paygani bo'ladi. Shu jumladan bir rivoyatni aytib o'taman. Bir o'ta boy odam bor ekan, boyligi juda ham ko'p. Bir ulug' zotning oldiga borib, agar men mana shuncha boyligim bor, shuncha pulim bor. Shu pulimni o'zim bilan dunyodan o'tgandan keyin narigi dunyoga olib ketmoqchiman. Nima qilsam bo'ladi? Degan payt shu ulug' zot hamma pullaringni ehson qilib yuborgan. O'shandagina o'sha pullarni o'zing bilan olib ketgan bo'lasan, deb javob bergan ekan. Do'stlar, endi esa videorolikni ko'ramiz. Qo'llardan kelguncha ushbu videorolikni kengroq tarqatinglar. Like bosib kommentariy yozinglar. Hammalarga yana bir marta rahmat. Assalomu alaykum aziz vatandoshlarim. Mana bugun turmush o'rtog'imni, erimni yurtima, vatanima jo'natdim. Samolyotda. Aziz vatandoshlarim, qilgan yordamlaringiz, qilgan poddershkalaringiz uchun katta rahmat. Duo qilganlarga ham rahmat katta. Xudoim mendan qaytmasa, dadam qaytsin hammangizga. Qilgan yordamlaringiz, Xudoim hammangizni topganlaringiz. Topgan tutganlaringiz, bola chaqangizga, yaxshi kunlaringizga, to'ylaringizga buyursin. Koreyadan, Turkiyadan yordam qilib, poddershka qilgan ukalarimga katta rahmat bildiraman. Ilohim, vatanimizga omon eson hammamiz yetib boraylik. Alohida Rustamjon ukama katta rahmat bildiraman qilgan yaxshi savob ishlari uchun. Dunyoga yaratgan ota-onasiga katta rahmat. Ilohim, shu dunyo turgancha ilm tursin Rustamjon ukam. Ballarining rohatini ko'rsin. Ishlarini rivoj. Üstüne mindireceğim. O'zi qiladi bular qo'ymaydi. Ebe, yo'q, ana qatlashdingiz.
сюда пришел, благодарю. Все лучше перед кем-нибудь словами облегчить мне грудь. Но людям я не делал зла, и потому мои дела немного пользы вам узнать, а душу можно ли рассказать. Я мало жил и жил в плену, таких две жизни за одну, но только полную тревог я променял бы, если б мог. Я знал одну лишь думы власть, одну, но пламенную страсть. Она как червь во мне жила, изгрызла душу и сожгла. Она мечты мои звала от келья душных и молитв в тот чудный мир тревог и битв, где в тучах прячутся скалы, где люди вольно как орлы. Я эту страсть во сне ночной вскормил слезами тоской, ее перед небом и землею я ныне громко признаю, и я прощенье молю. Старик, я слышал много раз, что ты меня от смерти спас. Зачем, угрюмо одинок, грозой оторванный листок? Я вырос в сумрачных стенах, душой дитя, судьбой монах, но никому не мог сказать священных слов отец и мать. Конечно, ты хотел, старик, чтоб я от обиды отвык, от этих сладостных имен. Напрасно звук был с ним рожден со мной. Я видел у других отчизну, дом, друзей, родных, а у себя не находил не только милых душ, могил. Погибли в полной красоте, и я как жил в земле чужой, умру рабом и сиротой. Меня могила не страшит, там говорят, страдания спит в холодной вечной тишине. Но жизнью жаль расстаться мне, я молод, молод. Знал ли ты разгульной юности мечты, или не знал, или забыл, как ненавидел и любил, как сердце билось и живей, при виде солнца и полей, с высокой башней угловой, где воздух свежий, где пар. Друзья, меня зовут Артур Бунин, и это канал Рустам Рахмонов. Вот и настал день, когда по франшизе мы открыли очередную точку в самом центре столицы, на станции метро «Чистые пруды». Сейчас мы пойдем и проверим, как обстоят у них дела. Это замечательная локация в самом центре столицы. Станция метро «Чистые пруды». Нам необходимо пройти всего лишь 50 метров. Здравствуйте. Здравствуйте. Я от Рустама Рахмонова. Отлично. Как у вас обстоят дела? Отлично. Отсюда. Чухрат, скажи, пожалуйста, чем занимается ваша организация? Торговля авиабилетов. Торговля авиабилетов. А чем вы отличаетесь от других? Ну, цена низкая у нас, по скидке, по акции бывает иногда. Цена отличается от остальных, когда мы работаем от компании, от людей. Там авиадары и так далее, поэтому там прямой агент, поэтому цена может быть ниже достаточно. То есть, как я понимаю, у вас очень конкурентоспособные цены и большие скидки? Да, по скидке тоже можно, но цена может сравнить ниже цена, поэтому расскажи, пожалуйста, какие у вас цели и планы на эту организацию? Что вы хотите? Наша цель, чтобы добиться на фондовом рынке, продаваться в акции, каждый, который
что покупает у вас билет, подарили, покупали свою акцию, имели дело, имели доход. Итак, друзья, мы не будем долго разговаривать. Рахманов Airways – название нашей организации. И теперь у тебя есть возможность поучаствовать в благотворительности.